с на одну ну, з ким не бувало. Кохайте один одного безпечно зі комплектом від фонду Антиснит дизайнерки Маші Бех. 13 лютого в Міжнародний день презерватива фонд Олени Пінчук Антисні та дизайнерка Маше Бях в рамках проєкту One Night Stand презентували спеціальний фешн-комплект для безпечного сексу на одну ніч панове. Виготовлений він спеціально для тих, хто відкритий до нових сексуальних відчуттів і в кого немає постійного сексуального партнеру. Оль, ну мені здається, що це е, найкраще з акцій фонду тесні, тому що це притамане ну майже кожній людині. Ні ну, в кого не було сексу на одну ніч. Насправді ідея належить Машебі. Всі комплект входиться халат, а це юнісекс, Тобто це може дівчинка вдягнути і хлопчик. Є така футболка, вона називається після сексу. Вона дуже зручна, вона дуже приємна на дотик, і в кожен а, комплект входять а, тести на віл. Це вперше в Україні доступне самотестування на ВІЛ. Тобто кожна людина перед а, с, е, сексуальними стосунками може в самостійно в домашніх а, умовах прийти в тест на віл. І є презерватив, це три презервативи Дюрекс ТАС. які можна використовувати в незалежності від того, який буде результат тесту, тому що вони захищають на 99,9% від інфікування ВІЛ. Є в нас ще такі жарт невеличкі. В нас є щітки. Да, якщо ви залишилися до ранку, вам вистачило цих. Трьох презервативів, то ви можете ще а, нормально повернутися додому, нібито нічого не сталося. Тобто, такий от кіт для людей, які готові до експериментів, в яких немає постійного сексуального партнеру, але які вразливі до інфікування віл. Ми хочемо їх захистити. Ми хочемо, щоб їх життя було абсолютно безпечним. Так і хочеться спросити, був ли секс на одну ніч? Ну в житті вовче? Так, звісно. У меня были эпизоды, как бы не то, что там, типа, я ими там не горжусь или горжусь. То есть они были. Слава богу. Боженьки, спасибо за то, что он, как бы, видимо, там присматривал за мной. Это все, что я могу сказать по поводу One Night Stand. Не рекомендую повторять это, знаешь, как пишут там. Не повторяйте это там в домашних условиях. Я не рекомендую никому повторять это в домашних условиях, потому что это реально очень-очень рискованно. Там лучше, как они там вот пишут, 4 а, а, миллиграмма. Латекса можуть спасти твою жизнь. Хто не знає Машу Бег, знайомтесь українська дизайнерка, яка страшенно популярна в Японії, США, Канаді та Італії. Концепція бренду проста. Про неї розповість сама Маша. А скажи, пожалуйста, а вот это, вот это отверстя здесь. Просто дизайн, или как бы оно имеет какую-то функциональную историю. Наш обознавательный знак нашего бренда Ньюбех. Мы создаем вещи, которые не нуждаются в рекламе. Поэтому у нас нет бренда. Мы вырезаем и считаем, что человек и есть тем самым брендом. Такие сами девайсы, ей на халатыках с комплекту. Почему у девочек написано after sex, а у мальчиков before sex? На самом деле, просто съемка так прошла, что девочки фотографировались в футболках, а ребята в халатах. И халаты они размера унисекса футболки размера унисекс поэтому кто как выбирает видишь так видно психологически сложилось что э, парни много думают до этого а мы думаем долго после этого поэтому и футб... выбор так пал футболки и халаты ну, Причем девочки всегда же носят футболки своих мальчиков да Не так серія комплекту лімітована всього 50 штук безмежного креативу. Всі отримані кошти будуть направлені на підтримку мобільних клінік для ВІЛ-позитивних діточок. А придбати його можна на другому поверсі Цуму або на сайті Fashion Aid. Два с участного свиту, С тест на ВИЛ. Ольга, расскажи нам, пожалуйста, как он работает. Он очень похож на э, вот те быстрые тесты на беременность, которые женщины уже привыкли делать. Здесь есть вот такая тест-кассета, собственно, тест-полосочка. Э, есть скарификатор. Вот здесь видно иголочку. Значит, она прокалывает пальчик. И сразу есть такая пипеточка, которая набирается капелька крови, капается в специальную луночку, которая вот здесь у нас на тест-кассете. И добавляется еще капелька буфера. Ожидается 15-20 минут. И вот здесь появляется одна или две полоски. Отрицательный результат теста не является рекомендацией к небезопасному, например, сексуальному поведению. Потому и в этой акции мы предлагаем презервативы и тесты использовать вместе как элемент заботы о своем здоровье и здоровье своего партнера. Шабанов, ну ты отец. Да. И что ты в свое время скажешь своему ребенку по этому поводу? По поводу, так сказать, безопасного секса. Ну, самое главное, что я ему скажу, это Конечно, я не претендую как бы ни на чьи там звания, по меня правильно, но я скажу плодитесь и размножайтесь. Вот это я как бы скажу своему ребенку. А, а Запасная, второе? надеюсь. Да. А второе, что я ему скажу? Я, честно говоря, надеюсь, вот, пока нас никто не слышит, угу. я считаю, что, конечно, презерватив. Это, ну, как бы это самая лучшая форма предохранения. Но, конечно, корявенькая. Вот как они не стараются, ощущения, конечно, не те. Я очень надеюсь, очень надеюсь. К тому времени. Да, что к тому времени разницы между с ним или без него не будет ощущения какой. Понимаешь, вот как бы все будет, да, даже если с ним э, ощущаться будет как, э, как без него. Угу. Это очень... Я знаю. Тебе просто нужно подписаться на нашу страничку в Фейсбуке, Safe Connection. И там ты увидишь, что буквально сегодня запустили информацию о том, что появился новый. Мужской презервативы вы уже опробовали на обезьянах. Зайдешь, почитаешь. На обезьянах? А почему не, не на мне? Или я как бы недостаточно хорош? Ха-ха! Ну, мы... Между мной и обезьяной вы выбрали обезьяну. Ну, одна, хорошо, я так и знал. Между тобой обезьяны один труд на новом канале. Да, он, кстати, неплохо. А я, Инна Шевченко, поддерживаю все, что делает фонд «Антиспид». Я Богдан Кас, и я поддерживаю благотворительную акцию фонда «Антиспид». Любовь любовью, но о безопасности нужно думать всегда. Вы можете приобрести супер-классный комплект для своей второй половинки и для себя в ЦУМе. Поэтому покупайте. Очень важно, что деньги, собранные от этих продаж, пойдут на даже не продажи, это как бы благотворительные взносы, пойдут на мобильные клиники.